Мы в очень классном ресторане Нобу. И знаете, та ситуация, когда мы заказали просто, мне кажется, половину меню, и нам в конце принесли десерт. Ребята, давайте пробовать десерт. Could you get a bit closer? В общем, нам принесли какие-то милые шарики. Там, мне кажется, просто вся сладость этого мира. Что, пробуем? Мне кажется, это будет очень-очень сильно сладко. Очень сладко. Is it dough inside? Ну это вкусно. Нежно и жирно. It's nice. Good. I know it's nice.